Бездомный пес однажды принес к дверям ветеринарной клиники странный сверток. Когда врач развернул его, он невольно вскрикнул от ужаса. Серое дождливое утро во вторник в клинике «Добрый след» начиналось как обычно. За окнами завывал ветер, по стеклам стекали струи воды, а внутри стоял запах кофе и медикаментов. Сотрудники готовились к приему, когда администратор Елена заметила какое-то движение у входа. Под проливным дождем сидел большой грязный пес. Его шерсть спуталась, лапы дрожали от холода, но он не лаял и не пытался зайти. Рядом лежал промокший, плотно завернутый сверток из старой ткани. Пес смотрел прямо на Елену, спокойно, но настойчиво, словно ждал именно ее решения. Елена открыла дверь, однако пес не двинулся с места. Вместо этого он аккуратно подтолкнул сверток ближе к порогу и тихо заскулил. В этот момент подошел ветеринар Андрей. Он присел рядом, осторожно протянул руки и развернул тяжелую мокрую ткань. Внутри оказался крошечный котенок. Он был настолько слаб, что почти не двигался. Дыхание едва ощущалось, шерсть была холодной и сырой. Казалось, он находится на грани жизни и смерти. «Срочно внутрь», — коротко сказал Андрей. Котенка сразу унесли в кабинет. Его начали согревать, укутали в теплые полотенца, подключили кислород. Счет шел на секунды. Тем временем пса все же завели внутрь. Тогда стало ясно, в каком он состоянии. На задней лапе старая воспаленная рана. Было видно, что он долго шел под дождем и по грязи, превозмогая боль. Но больше всего удивляло другое. Пес не проявлял интереса ни к еде, ни к теплу. Он прошел по коридору и лег у двери, за которой спасали котенка, не сводя с нее глаз. Каждый раз, когда дверь слегка открывалась, он поднимал голову. В его взгляде читался единственный вопрос: он жив? Время тянулось мучительно долго. Врачи сменяли друг друга, пытаясь стабилизировать состояние малыша. Переохлаждение было сильным, но котенок цеплялся за жизнь. И, наконец, им удалось его спасти. Когда уже согретого и накормленного котенка вынесли в коридор, пес сначала словно не поверил. Он медленно поднялся, подошел ближе и осторожно коснулся его носом. Затем начал вылизывать, бережно, почти невесомо. Котенок пошевелился, прижался к его теплой шерсти и тихо замурлыкал. В этот момент даже самые сдержанные врачи отвернулись. У многих на глазах выступили слезы. История быстро разошлась по округе. Люди звонили, писали, предлагали помощь. Пса временно назвали Найдом, а котенка — Счастливчиком. Прошла неделя. Котенок окреп и начал уверенно стоять на лапах. Найд все это время был рядом, грел его, следил за ним, словно за собственным детенышем. Однажды в клинику пришла пожилая пара. Они долго искали своего пса, пропавшего во время сильной грозы. Увидев их, Найд будто преобразился, уши поднялись, хвост задрожал, и он бросился к ним с радостным скулежом. Это оказался их пес по кличке Найс. Но когда настало время уходить, случилось неожиданное. Пес остановился, оглянулся на бокс с котенком и тихо заскулил. Он не мог уйти без него. Пожилая пара переглянулась. Им рассказали всю историю, от того дождливого утра до спасения малыша. Несколько секунд тишины, и решение было принято без лишних слов. «Забираем обоих», — тихо сказала женщина. Теперь Найс и Счастливчик живут вместе в одном доме. Они спят рядом, играют, и пес по-прежнему оберегает кота, как в тот холодный дождливый день. Иногда настоящая доброта не нуждается в словах. Она просто действует, несмотря на боль и страх.